Добрый день, друзья мои, подписчики и гости моего канала. Я тут немного озадачился со своей газелькой. В общем, замки на задней двери меняю. Ну и заодно решил дать совет. Потому что у всех газелистов, у кого цельнометаллический фургон, есть проблема. Вот эта задняя дверь, она постоянно вот что-то там побрякивает, позвякивает, все. А позвякивает это вот эти тяги замка. Вот этого замка. Внутри завода стоит вот такая ленточка, ну, которая все равно, она вот так вот соберется внизу, и все, ничем она не помогает. Я бы хотел посоветовать всем сделать такой вариант. Вот, губка. Сейчас я ее надену и покажу, как я это делаю. Потому что это уже было как-то в далеком прошлом. Тоже такой же вариант на пассажирской газели я делал, чтобы она не звенела. Это работало. Сейчас я покажу. В общем, вот так нанизывайте губку. Вот, я сделал просто вот такую тоненькую. Можно, если есть потолще губка, например, квадратная такой, как в форме бруска, и полностью закрыть штырь. Вот эту тягу. Я сделал так. Это уже, как говорится, пройденный такой этап. Это уже было, это работает. И вот чисто совет от меня тем, у кого вот эта проблема с задней дверью, то, что она позвякивает. Можно таким образом это все решить. Кто-то надевает шланг сюда, но это все равно продолжает. Если будет здесь тяга, губка никак ничем не мешает продвижению тяги, даже можете ее пропитать дополнительно там какой-нибудь отработкой или что, вреда не будет, наоборот, будет на нижний вот как раз таки замок, вот сюда капать масло, дополнительная смазка. Все мы знаем, что мы и заливаем и боковины, и пороги, потому что стараемся сохранить это все максимально. Поэтому губка это оптимальный вариант. Попробуйте. Надеюсь, мой совет кому-то поможет. Всем удачи, всем пока, зеленой дороги. И не ломайтесь, самое главное. Времена тяжелые.